Здравствуйте, друзья! Я рада приветствовать вас на канале. Меня зовут Ильинцева Надежда Викторовна, я практикующий врач, аллерголог, иммунолог, педиатр, кандидат медицинских наук. Сегодня тема нашей беседы – кашель и причина кашля, заражение глистами. Такое тоже бывает, и гельминты, в народе называют их глисты, они могут быть в том числе причиной длительного кашля у детей. Давайте разберемся по порядку. Кашель могут вызывать разные виды гельминтов, например, токсокороз, аскаридоз и другие. Ребенок заражается гельминтами чаще всего, играя в песке, с кошкой, собакой, либо употребляя в пищу плохо помытые фрукты, овощи, непрожаренное мясо, рыбу и так далее. Как видите, причин и факторов достаточно много. Почему глисты вызывают кашель? Очень многие гельминтозы в процессе цикла своего развития в организме человека проходят стадию миграции, когда личинки мигрируют вместе с током крови, попадают в легкие. Именно в этот момент ребенка начинает беспокоить кашель. У некоторых гельминтов это только временное проявление, и их цикл сменяется затем в сторону уже инвазии, например, в кишечнике. Другие же гельминты, они, то есть личинки, в процессе вот этого перемещения, они как бы застревают в легких, остаются там и формируют, например, кисты, как у эхинококоза, либо формируют очаги гранулематозных таких воспалений, как, например, при токсокорозе. И, соответственно, их нахождение в легких тоже является причиной провокации кашля. Хочется отметить, что наиболее яркое проявление гельминтозов мы видим именно в начале заболевания, вот как раз когда происходит активная миграция, когда иммунная система очень ярко реагирует на внедрение возбудителя, на внедрение паразита в организм. Но с течением времени абсолютно все гельминты вырабатывают иммунодепрессивные вещества, которые подавляют иммунные реакции, и клиника становится все более и более стертой, все более и более незаметной. И человек привыкает к этим подкашливаниям, к этим каким-то другим проявлениям и может даже не предъявлять тех или иных жалоб. Кто в группе риска по заражению гельминтозами? В первую очередь это, конечно, дети, которые очень часто играют с песком, землей, собакой, которые общаются друг с другом, которые не всегда соблюдают правила личной гигиены. Это дети, которые посещают те или иные дошкольные учреждения, дети, которые находятся в пионерских оздоровительных лагерях. В общем, дети, которые находятся в организованных коллективах, в социальных объединениях. Далее это взрослые, которые по роду своей деятельности связаны с работами с землей, с работами на овощных базах, овощных, фруктовых магазинах. Опять же, это контакт с почвой, контакт с землей. Взрослые, которые имеют приусадебные участки, работа опять же с землей, почвой, которые имеют кошек, собак, различные профессии, связанные непосредственно с уходом и выращиванием тех или иных видов животных. Все это повышает риск заражения гельминтозами. Каким образом выявить заболевание? В первую очередь не стоит игнорировать обследование на гельминты, которые планово должны проходить все дети. Анализ, как правило, сейчас